стоп. Помогу, подожди. Подожди. Зачем силы-то тратить? Так, зажигание. Стоп. Заходи, стой. Сейчас знаешь как? Вниз скати его. Вниз не, вверх не надо, вниз. И потихонечку там выйдем. Ну давайте потихоньку вот там попробуем, там, если траверсы сможем. Внизу болото, я не знаю, как там сейчас.
Рано свернул. Ищем свободную парковку. Свободную парковку ищем. Так, чтобы развернуться можно было. Потихонечку проезжаем. Проезжаем, не стесняйтесь. Следующий. Развернемся. На руках развернем. Давай, давай, смотри, какая площадка. Рядом с Лешей вставай. Давай, давай, давай. К Леше подъезжай. Леша, за ним вставай. Хорошее место. Канавку ставь, что его? Колесо сбрось сюда. А так не поставишь? Не. Скати, ну, вот. А я вот так вот припарковался.